Мальчишки и девчонки, а также их родители. Веселые истории увидеть не хотите ли. Веселые истории, экран покажет наш. Веселые истории в журнале Ералаш. Па Ералаш. Ты, ты кто? Кто ты? Я Я лош... Лошарик? Так. Да. Люби Боже стіл усім серцем своїм. Прихватного власника. Радуй. Наповнюй податком бюджети усі, щоб краще жилось депутатам, щоб мав чим заправити лексус суддя. Щоб було що вкрасти з бюджету. Щоб політгравці посміхалися нам, готуючи політпроекти, щоб наймитна пана з завзяттям пахав, не думаючи про зарплату, щоб суд під заставу ділків випускав, на радість всім їхнім коханкам. Люби свого пана, начальство люби, даруй їм покору і ласку. В країні панів і тупоньких рабів. Життя стане схоже на казку. Только благодаря вот этим вашим сегодняшним и войне мы наконец поняли, а какие они нормальные баблища за минимальный срок. То есть вообще нам, чтобы столько заработать, надо было мне это. А сегодня, говорит, идет поток. Они, говорит, скирдуют и скирдуют. При этом я говорит, прекрасно понимаю, что я же вижу, говорит, только ну, честно, ну, ту часть. которая уже превращена в абсолютно легальный капитал. Потому...